Здравствуйте, дорогие зрители! Приехал Kia Sportage G4 KD, как обычно, задиры. Автомобиль на газу, пробег 150 тысяч. Довольно долго он проехал. Повезло хозяину данного автомобиля, что проехало на 150 тысяч. Ну что, будем разбирать, смотреть, дефектовать. Так, ну что, разобрали. Sportage утренний, получается, задиры, второй, третий, первый, четвертый, скажем так, более-менее. Второй, третий, четвертый и первый. Гильзовка новая, поршневая, новые кольца. Вал замерили в размере. Износа вообще на вкладышах нет. Головка под ремонт, раз машина была на газу. Шарошка, притирка, замена сальников, выставление зазоров. Насос тоже в хорошем состоянии, стружка туда еще не дошла. Цепи ГРМ меняем, вытянуты. Ну, в общем, все, заказываем сейчас и будем делать. Пришли в запчасти номер 14. Кольца промерили, зазоры 0,3. Все как положено. Тепловой зазор сделали 4, от 4 до 5 соток. Вместо того, как было 2-3 сотки. Сейчас задирать их не будет. Вал отмыли, промерили, все нормально. Вкладыши все старые. Никаких задиров на них нету, износа нету. Все отмыли. Ну все, собираем. Сегодня будем запускать. Собрали автомобиль. Залили жидкостью, все. Масло максимум будет первый пуск. Пробуем. Запускать. Так, померили дошла, смороза загнали, тут все в линии было. Работает. Так, климат выключаем. Добавим давление. Давление пошло. Чуть не бери. Все хорошо. Тишина. Работает как положено. Пригодились. Испаряться все масляные, дизельные следы. Все нагреваем, отдаем.